мы как-то новгородский погром обсуждали. 1570... 1570 года новгородский погром и геноцид новгородцев. А, может быть, может быть. Да. Помните, про что там было? 1570 год. Угу. Так, 16 век. Это что у нас там? Иван Грозный, что ли? Да, он самый. Ну, его еще и дед, это, и отец. Это речевой колокол, который снимали в Новгороде? В том числе. За захват московским государством новгородских Новгорода, да? Ну, чего это еще по Иване Третьем снимали. По Иване его, Третьем? его деде еще снимали. Угу. Чей дед? Ивана Третьего? Ивана 4 дед Иван Третий. Подождите, Иван 4 это внук Ивана Третьего. Получается, да. Так, а Иван Третий это в каких годах правил? Иван Третий правил в 15 веке. Конца 15 до, до конца 15 века. Да, стояние на угре это 1480 год. Это Иван третий. Ну да. Через, да. Через, через 8, через сколько? 90 лет, 1570 год, это Новгород, Иван IV. Сколько получается поколений? Каких поколений? 90 лет. За 90 лет сколько рождается детей? 4 поколения. То есть 20 лет одно поколение, да? Тогда это вы на раньше, какие? Есть, это и вы, и на какие, это на вы на какие? Это вы на что посылаетесь? Это вы на что посылаетесь? И где такие исследования, что там были каждые 20 лет, ожидались? Что вы сказали? Не, ну, это, ну, Это вот как бы народонаселение статистика. Откуда эта статистика? Это, так, Иван Третий, Иван, Иван это дед Ивана IV. А что после Ивана Третьего был? Какой Иван? Или какой царь был? Василий был. Василий. Ну, может быть. Не, не буду спорить, вполне возможно. Хорошо, пусть будет так. Ладно. Да. Это же, знаете, еще писал Сигизмун Герберштейн, фон Герберштейн, это посол, дипломат Священной Римской империи. Он в записках о Москве в 1527 году писал, что с помощью своему и доброжелательством и властью самого архиепископа московский князь Иоанн Васильевич вторнулся в княжество. И целые 7 лет теснил их тяжкою войною. Наконец, в ноябре 1477 года, победив новгородцев в сражении при реке Шелони, он принудил их к сдаче на известных условиях и поставил в городе своего начальника. Так как он думал, что еще не имеет неограниченной власти над новгородцами и можно, может приобрести ее только силой оружия, то под предлогом религии, как будто намереваясь удержать в вере хотевших э, отпустить от русского закона, он пришел в Новгород и посредством этой хитрости занял его и обратил в рабство, лишил всего имущества архиепископа, граждан, купцов, иностранцев и, как некоторые писали, увез оттуда в Москву 300 повозок, нагруженных золотом, серебром и драгоценными камнями. Я старательно разузнал об этом в Москве и слышал, что повозок, нагруженных добычей, увезено оттуда гораздо более. И это не удивительно потому что по взятии города он увез с собой в Москву архиепископа и всех богачей и вельмож, и в их поместья послал колонистов из своих подданных. Таким образом, с их поместья, кроме обыкновенных доходов, он ежегодно взимает весьма большую подать в казну. Также он уступил только небольшую часть из архиепископских доходов тому епископу, которого тогда поставил в Новгороде. По смерти его еписк... Епископская кафедра долго оставалась вакантной. Видите, вот как раз да, деяния ну, Ивана про колокол. Иван третий колокол оставил или, или снял? Ну вот это же вместе с повозками с золотом и серебром, вот он его и собственно снял. Потому что он же там своего наместника поставил. Нет, там, там ничего нету. Я почему-то думал, что Иван четвертый грозный э, колокол снял. Я так думаю. Я, может, ошибаюсь, конечно. Я... Я не, я не, могу так цитировать иностранных послов. Угу. Ну, ну интересно, кстати, интересно. кстати, вот, знаете, если вот речевой колокол, это же Вече, да, Вече управляет республикой. А так, если там он ставит своего наместника, то, в принципе, этого колокола уже не должно быть. Ну, вы знаете, что Новгород приглашал князей направление. Вот. И было одновременно две ветви власти: княжеская и местное самоуправление. Это вот местные там, как они там бояре, нет, бояр у них не было там. Ну, в общем, мест местная знать. Вот и важные важные а, такие вопросы, которые казали, касались всех граждан новгорода, они решались на То есть это, допустим, мобилизация, война, там, допустим, помощь кому-то голод и всякое такое, ну, вот. А вообще жизнью города управлялся а князь, он исполнял там судебную власть, а бояль, ну, богатые граждане, они там вот хозяйственные вопросы там решали. А народ в это дело не вмешивался. Поэтому вещи это только крупные серьезные э, вопросы решали, Созывался весь народ и всем миром решали вопросы, идти на войну скидывались деньгами там, нанимали, брать, вооружали, либо сами брали там топоры, копии, шли защищать. Вот. Хорошо, смотрите, а вы слышали что-то про покорение Пскова? Еще раз. Ну, опустошение, покорение Пскова, города Псков. А, покорение Пскова? Угу. Ну, в, каком, в каком веке? Дело в том, что Псков был периодически переходил из рук в руки. То немцы эти втоны занимали, то новгородцы, там, то там Александр Невский в этом участвовал, там после него сыновья. Поэтому какой период? Ну, смотрите, вот, например, это период, опять-таки, 15-16 век переходной. Это мы можем увидеть даже в описании письма, папе Клименту VII от Альберто Кампензе, нидерландскому писателю. И вот писателя, и вот в главе второй он пишет про эти события. О княжествах и областях подвластных Московии. Государство московское, объемляющее значительное пространство в длину и ширину, заключает в себе множество обширных областей и княжеств, из коих главнейшее будет ниже всего исчислены мною. На север от Литвы прежде всего встречается княжество Псковское, имеющие до тех До 330 італійських миль в длину і цілою третю боля в ширину. Столиця его княжества є Псков, обширний і укріплений город на Ріке Двіні. За несколько лет перед собой Василій, нинішній государь московський, завоював это княжество со всеми принадлежащими к нему землями, причому взял более 30 крепостей, хорошо снабжених и укріплених, которыми Псков владел. в Литве и в остальной части Московии. Коренных жителей перевел он в свои владения, а Псков населил московитянами. Окончать, значит, дальше, дальше это... Комментарий историка-переводчика. Окончательный удар псковской вольности был нанесен 13 января 1510 года. Великий князь Василий иванович повелел 300 значительнейших семейств псковских граждан перевести в Москву, а на место их поселить в Псков, в Псков столько же купеческих семей из низовых городов. То есть видите, какая интересная политика: что в Новгороде, что в Пскове захватили, депортировали, своих заселили. Видите общее, общее в этих двух событиях. Ну, вот так и что. Ну, вот, кстати, еще в сейзму до на уточнение к этому. Вот, он пишет тоже в своей работе, записках о Москве. Старину СКОЛ был весьма обширен и независим. Но не В 1509 году Иоанн, Иоанн Васильевич овладел им вследствие измены некоторых священников и обратил его в рабство. Также увез... Колокол, дзвоном котрого созивався Сенат для совіщання государственних ділах. Он совершенно їх свободу, виведя їх колоніями в інші міста, і водворів на їх місто московітян. По цій причині образованості і м'які янерави московітян замінились московськими неравами, є почти во всьому хуже, ібо в своїх В купеческих сделках псковитяне показывали такую честность, чистосердечие и простоту, что цена товара у них показывалась без запросу и без всякого многословия ради обмана покупателя. Псковитяне, как я здесь мимоходом замечу, даже до сегодня дня делают пробор на голову не по-русски, а по-польски. Псков состоит дальше, вот по милях уже его расстояние. Видите, как интересно. То есть, больше, вот уточнение. уточнение где, где больше, где, где больше. Не, э, Я имею в виду, что вот политика депортации и э, население своего вот сюда, своих жителей, довольно древние видите. Ну, что общего в этих двух. Сма смотри, смотрите, и колокол а, еще. Значит, смотрите, историки, они для того, чтобы подтвердить историчность определенного факта или там события, они пользуются несколькими источниками. Согласен. Вы пользуетесь источниками, вы пользуетесь источниками а, папских этих. Я мам. уже двух, уже двух вспомнил, уже двух. Это не папский. Компань Альберто — это Нидерланды. нидерландский замечательно. Угу. Значит, из разных, из разных стран, из разных источников. А восточные есть? Дипломаты из восточных стран. Каких, например? Ну, как, С каких допустим, например? там не знаю, Газани, там что нибудь Понимаете дело в том, что в смысле, что, в смысле, они там, там были, они там были, они там были, они там были, они там были. Дипломаты и западные так... политики, они что тогда? и что сейчас они негативно относятся а, к стране, к Москве, сейчас вот, к России, к Советскому Союзу, к Российской Федерации. Mm -hmm. Поэтому это, конечно, интересно, и надо учитывать в исторических там, изысканиях. Вот. Но полностью полагаться на эту информацию ну, я лично бы не стал бы. А, ну, интересно, да. Вот. Mm -hmm. а теперь проверить, у лета, допустим, а что, что писали московские летописцы. В о. документах Московского, допустим, приказа было написано, да. Пап? Кстати, вы правы, да, вы правы. Кстати, вот я согласен, что должны быть источники не только вот эта иностранцев, а и от местных. Вот, кстати, есть повесть об походе Ивана IV на Новгород 1570 году местная летопись, и там пишется вот следующие вещи. И того же 7778 лета, 6-й день, на праздник Богоявления Господа Ісуса Христа, приїхав в Великий Новоград, Государь Цар і великий Князь Иван Васильевич. Росії самодержець, а з ним син його, Государєв, благовірний царевич князь Іван Іванович. І з ним го, е, государем много множество полков, князів і бояр і дітей боярських і прочих воїнських людей. Да і з ним з государем полтори тисячі стріловцов, хуй приїхав Государь в Великий Новоград і став з усією своєю силою на торговій стороні, на місці наріцаємої городіщі. От посаду Новограда – дві версти. І е, на завтра я приїзду своєго государева і в суботу благочислівий Государь, цар і великий князь Іван Васильович всія Росії самодержить. Повіле і гуменов, і попов чорних, і діяконов, і старцов соборних – до котрий є переждя государева приїзду в первому полку Імані із монастирей і поставлені на перевіже, повіле із їх і перевіже паліцями на і всіх повелє, кого ж до їх всвої монастир розвозити і погрібати. А воскресення Господнє генваря на восьмой день государь поїхав со всеми своїми полки к Соборної Веліці церкви. Копию мудрості Божья Софеї слушати обідні и його 30 по закону царському Сокресті і Чудотворними ікони, архієпископ архієпископінь Новогридський звящення э, со собором на Волховському мосту, Великому Чорного Креста. Далі він пише, этот літописій, что также. Благоверний государь цар, великий князь Іван Васильович Сяросій Самодержець із сином своїм і з благочисливим царевичем князем Іваном Вачі... Вас... Івановичем сіде на судіще, і де же государь приїхав, став на городіщі, і повіле государь приводити із Великого Новограда владичних боляр і інших многих служивих людей, і дітей боярських, і гостей, і всяких радіцьких, і іменних, і зарядних не людей. Ну, секунду, секунду, отже, отже тут саме інтересне, смотрите. І зарядних людей, і жон, і їх дітей перед себе, і повеле госуда їх перед собою, горце і люте, безчеловечне, различними мусорами, і во мнозіх неисповедимих, горьких і различних повіле Государ тілеса їх некою суставною мудрістю огненою полі. Іже же, іменуємо поджаром, і своїм Государем дітей боярським повелет государ тех і повел людей за руки і за ноги, і за власи опаков'язати различно тонкими міужиші, і прив'язати їх повеле по чоловіку з каменем, і повеле їх быстро, за самі блящи, на великий волховський мост з мосту в ріку волхов, а жодних, мужеський женск, пол младенцы, і сущим млеком питаємо, і во всяк возраст повіле Государ, привозити їх на великий Волховський мост і возводити їх на висоту, і жату устроєно місто, і в'язаху за руце і за нозе, опако назад, младенців к матерям своїм, і в'язаху із великія висоти повіле Государ. В воду, в реку, в волхов, а і нині, в тепори государеві люди, і діти е, в е, боярські, і воїнські люди в малих суддях є здяху в вохові з оружием, і рогатини, і копії, і з багри, з топори, і которі люди, мужі і жона, на всяк возраст, із глубини річної і верх на воду сплоть. Куда? Куда ти? Тут самое интересное. Местную летопись нужно считать. Ти ж хотів местную летопись. А то эти, вот, западные, западні, вот эти всі НАТО, одни постоянно постійно, какие якісь наклепи на нас накидывают. Да, Ми ж тут такі святі. А тут виходить своя ж, жа літописці, ще, ще є ша описує всі ці події. Тобто, оці всі депортації, оці всі колонізації, оце все воно дуже давнішнє. Це не, не вчора було, не в Радянський Союз, не в Російську імперію, не Московське царство навіть, це Московське князівство. Це точно помітно. А, те, а далі ми навіть не бачимо, просто нас там історичних е згадок таких дуже мало. Ось і все.

Один твій лайк це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм, український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!